100К снова, пацаны, уже летим. Это последние деньги были отложены на хату. Заплатить за нее. 50 еще есть на балике, окей, давай, пожалуйста. Пожалуйста, я тебя умоляю. Давай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ладно, шучу, еще сотку. У меня, конечно, всегда припасена на случай ДДПа. Было на балике 200, сейчас уже 0. И в конце замедлим. И 900. Уру!